Ляззат Жуманова, казахстанский композитор. Она родилась в 1971 году в Жамбуле. С детства живет в Семее. Училась в Алматинской консерватории имени Курмангазы и стала преподавателем музыкальных дисциплин в училище имени Тулебаева. Жуманова – член Союза композиторов Казахстана и автор многих произведений, где звучат мотивы природы и казахской культуры. Ее пьеса «Росинка» – это маленькая фортепианная миниатюра. В ней композитор показывает образ утренней капли росы, нежной, светлой и переливающейся на солнце. Музыка звучит мягко, с легкими аккордами и тонкой педалью. Ее любят исполнять юные пианисты, потому что она помогает развить игру и учит чувствовать красоту музыки.